Фантазер, ты меня называла. Короче, всем доброе утро. У меня начало болеть горло еще со вчера. Скорее всего, я прошла, у нас был ветер, а я шла, ветер дул, мне не мешал. А так, то я шапочку ношу. Ну, короче. А вообще, я попила кефира не так давно. И вот это мне горло. Я бы вам, конечно, показала свое горло. Ну ладно, воздержусь от этого шага. Короче, сегодня мне снился сон. Снился мой дом, где я родилась. Там у нас когда-то была дровятня. Сейчас уже нету. Короче, мне приснилось, что одни блогеры, которых я смотрю... Уже, короче, такая это. В общем, они типа пришли, там я смотрю, from Харьков to Чикаго. Мне снится, что они пришли почему-то и стали там слаживать дрова. Говорят, что надо ж порядок типа вести. Что ж так, вот это все. Вот это надо мне такое быть впечатлительно, что люди снятся, короче, совершенно незнакомые. Ну, как, знакомые, в смысле, по видео, ну, не в личной же жизни. Ну, в общем, что-то они там слаживали, и реально так долго и конкретно. Потом вроде дождь пошел, ну, такое, короче. Точно уже не помню ничего, что снилось. А еще я долго не могла заснуть. Я, короче, бегала кое-куда. У меня, типа, сосуды сжимались, разжимались, гоняли меня. Ну, как вегасосудистая дистония, так бегаешь в этот туалет пипи постоянно. Так я, наверное, раз 10 сбегала за какую-то часть ночи. И, короче, меня трясло, колотило, холодно было. Я оделась, как всегда, у той штаны, и кофта теплая, и, короче, еще халат, замоталась, завернулась. Вообще чувствую, что горло это. Хотя Декасан вчера рассосала таблетку, надо снова идти. Ну, в общем, меня трясло. Потом под утро, наверное, стало так жарко, я стала уже задыхаться, короче. Сняла это все и нормально заснула. А то и носки, и штаны, и все. У меня трясло, как будто вот с будуна. Ну, это при вегасосудистой дистонии у меня такое всегда. Ну, у всех оно такое всегда. При этом симптоме. Ну, а так больше ничего, короче. Что-то давай смотреть свою страницу в Фейсбуке. У меня там 2 страницы. Случайно создались. Короче, одну создала, а потом вторую создал Инстаграм сам. И, короче, это смотрю, что-то ничего не... Ну, туда некоторое не публикуется, мое личное. И потом я почитала, что надо там где-то подтвердить политику конфиденциальную... Ой, не, правила вот эти вот с какого-то месяца, правила эти надо опять перелистать и подтвердить. Я подтвердила, и оно стало тогда публиковаться. А так постоянно мне эти страницы предлагают то за $1, то за $20 что-то толкануть конкретно. Ну, типа, рекламируйте. Так я думаю, может, это сделаю рекламу себе своего канала. Типа, рекламируйте, вы охватите там 60 тысяч, 7 тысяч человек. Ну, то есть Facebook анализирует, сделав доступным для всех, создать страницу и чего-то толкануть за бабло. Ну, то есть оплачиваешь карточкой, короче, и все. А еще там такой прикол, когда я сделала страницу, она взяла мой номер. Ой, блин, мой номер телефона туда подкрепила. Я такая думаю, блин, я не хочу номер телефона крепить. Зачем? А оно, я вижу его, я не знаю, видно оно кому-то или нет. Ну, в общем, факт в том, что мне пришлось, я не могла никак этот номер удалить свой, и мне пришлось его изменить на выдуманный. Потому что, ну, нафига мне, чтобы мне звонили. Потом один раз даже пришло уведомление, вам пытались позвонить по номеру.
Типа, сейчас, может, еще вам это, ключи от квартиры, где деньги лежат. Короче, как-то холодно, мороз по коже. Такие эти пупырышки. Надо одеться. Все, короче, пожарила яйца. И хлеб подогрела. Не люблю украинский хлеб, потому что я его потом не ем, он невкусный. Я люблю черный, с семечками. Пью чай, короче, и чихаю. И чувствую, там происходят какие-то войны. Ну, в горле, в организме, потому что повела температуру, температуры нету. Ну, так я решила, короче, пускай организм сам борется с инфекцией. Я чувствую, что он борется, ну, реально. Короче, как чувствую, то, что отлегает горло вдруг. Ну, то есть оно болит, потом как-то отлегает, потом я чихаю, потом меня подтрясывает. Ну, то есть идет война этих организмов внутри моего организма. Иммунная система у меня должна сама бороться, она сильная. Поэтому пока не это, но я хочу, наверное, сходить в аптеку, купить Декасан, по-моему, Декасан или Декателен, где-то у меня там этикетка есть. И купить потом кетанол, потому что он мне всегда помогает, обезболивает и голову, и живот. И что-то еще хотела, витамин С. Если найду 1000. Но я где-то вроде покупала витамин С. У меня вроде был 500. Может, даже и не надо покупать. Так сейчас допью чай и, короче, приму витамин С. Может, он как-то поможет. Ну, что-то идет, какая-то хворь, ну и борьба в организме. Потому что я чихаю и немного насморк. То был, то хоп, уже нету, короче, такое. Плюс еще мне идет посылка. Она уже, может, пришла, может, не пришла. Ну, в общем, хочется забрать сегодня, потому что завтра же выходной. И я думаю, что где-то в час надо перти на почту. И, не знаю, ну, час или во сколько забирать, короче. Потому что, чтобы она там не лежала у них. Можно даже в 12, я думаю. В 6 она выехала с Киева. Значит, 7, 8, 9, ну, пока туды-сюды, 10. Ну, в общем, 12 часов должно быть уже, в принципе. Вот такие-то дела. Уже жду, не дождусь. Как когда-то мама моя говорила стишок. Напомни козе про смерть. Так она ходит пердь да пердь. Это, короче, и мне так скажи, что это, так она ходит. Это просто я всегда раньше что же такая была, что ну, мама, ну расскажи, ну расскажи. Ну, типа, что-то там, это, или подарок, так что, ну расскажи, что ты меня, короче, вымучивала, потому что я не могу. И так и тут я не могу, мне уже надо достать, посмотреть. Я-то знаю, что там будет, но просто что, все равно уже, вы что не знаете, мне уже хочется это пощупать. Вообще, короче, я же говорю, я очень большая тряпочница и, ну, любительница вот этого, ну, как бы тряпочница, потому что все время отдавали мне в детстве всякие шмотки. Мамины знакомые отдавали всякие шмотки. И я вот, короче, давай их всех перемеривать, типа. И мама говорит, ну ты шмоточница. Давай, типа, это отдадим там куда-то. Нет, я буду носить сама. Короче, да, странная такая болезнь, как будто там что-то это. Потому что горло отлегло вообще, типа. Ну, только что было жарко, так я померила температуру.
Думаю, может это, может температура. А оно бац, короче, что-то там перед. Тут чихало, короче, насморк был. Тут все, прошло уже. Ну, оно не прошло, оно просто, что какая-то фигня и борьба в организме. Ну, иммунитет сам должен с этим справляться. Шо ж он? Я ж не напрасно пила вот эти иммунные когда-то, которые вообще, может, нельзя пить. А может и можно. Ну, после которых... Ну, в общем, когда мне почистили гланды, мне назначили иммунные, я их пропила, а потом я так сильно, у меня этот опоясывающий лишай вылез. Ну, в общем, повылазило такое, что я офигела просто. И такое чувство, что эта иммунная система дала ответочку мне за то, что я принимала. Ну, в общем... Какие можно у нас в Украине купить? Ну, может, кто покупал? Только, скорее всего, европейские какие-то эти витамины. Чтобы витамины и минералы. Я просто в этом не разбираюсь, я даже не знаю. Ну, я в аптеку-то могу зайти спросить, что такое купить, чтобы полностью комплекс там был. Потому что их надо принимать. Что ж питание мое? Питание мое скудное. Оно даже... чуть-чуть не покроет необходимых этих всех веществ. А без них никуда, наверное, уже тем более не 15, не 20 лет, а 40 уже надо что-то думать. Я знаю, что много всяких этих штук, но дорогие они на американском сайте iHerb, но как-то мне не хочется... 50-100 баксов для нас это баснословные деньги. Хотя наши витамины не сильно дешевле, наверное, будут. Но надо зайти спросить что-то итальянское, наверное. У нас много сейчас итальянских продуктов. И они по качеству, вот, мне нравятся вот эти все спреи и все такое. Наверное, короче, это надо что-то купить. Я вот это думаю, что мне, наверное, вчера вечером вот то трясло, потому что была какая-то уже инфекция, проснулась. Скорее всего, я кефирчика хлебнула, мне нельзя холодного кефир. Молочка сразу пробуждает вот это в горле, вот этих тварей, которые живут. Ну, которые хронический танзелит вызывают. Они у всех практически живут. Это такая тварина, которую нельзя выцепить. Она все равно там где-то спряталась и живет. И в нужный момент, ну, вернее, когда... Благоприятная среда, это какое-то охлаждение. Вот молочка охлаждает. Наверное, она обволакивает это и долго держит холод. И, короче, она просыпается. И вот это, наверное, мне вчера и трясло, и гоняло, короче, бесконечно. Но оно должно уже сдохнуть. У меня, по-моему, есть все-таки витамин С. Я же его покупала недавно. И я не могла его допить, потому что я одну-две таблетки, ну, через день выпью таблетку, я уже не могу, мне там тошнит, тяжело, оно такой тяжелый витамин С, он же... Для меня он тяжелый, я не могу его много пить. Ну, одну таблеточку можно выпить, как бы сразу. Ну, и этот декателен, по-моему. Сейчас огляну, что там за название. Кстати, чайник подготовила свой старый отнести на это. Ну, там магазин знакомая, говорю, так и так, хочешь, говорю, я тебе принесу декателен. Вчера рассосала, ну, под язык одно это, потому что горло уже, и я думаю, оно помогло. Короче, хочу отнести, потому что я на работе говорю, только смотри, говорю, он уже старый, она говорит, ну ничего, у меня тоже, говорит, был старый, и он здоровый такой, он, наверное, упал и протекает. Так не знаю, это тоже такой же, наверное. Ну, сколько-то послужит, просто выкинуть жалко куда-то это. Так спросила, говорю, хочешь, могу отдать, только он очень уже старый. С 11-го года, это 19, 8 лет ему. Говорю, прокипяти лимонами, кислотами этими, чтобы оно там не сильно налет, но все равно.
Мне же начали вот все это ныть, что не пей из чайника старого, не пей. Но пришлось же не пить, а потом это спасибо прислали мне с Эстонии новенький, поэтому мне зачем уже этот, если у меня есть новенький чайничек. Поэтому отдам и все. Так, блин, классно отпускает, знаете, вот тут только что горло вроде сцепила, тут чихала, а тут бац, так отпустила, как будто растаяло это. Я думаю, что это там борются хорошие бактерии с плохими бактериями. Они борются на мечах. Сейчас и прошла битва, и, видимо, хорошие победили. Поэтому мне снятся всякие сны и все такое, потому что у меня сильно развита фантазия вот эта вот. И мне кажется, что все, кто фантазеры такие, прям мечтатели, им могут эти сны сниться, потому что у них открытый этот канал для приема этих всех сказочных картинок. А если вы более реалист, ну, допустим, вы знаете, что 500 баксов в день вы никак не заработаете. Это, знаете, как истинная печать стоит. А у меня нет, у меня открыто. Я верю, что я могу так, и притом каким-то легким путем. Я не знаю, каким. Ну, и у меня нету границ, типа. Невозможного. То вот так вот. Так что открывайте границы. Становитесь мечтателями из реалистов и таких, ну, типа, как человек работает на одной работе, и он на заводе, допустим, и говорит, что не, больше ничего нету. Кто меня куда возьмет? Не, никуда меня не возьмут. И там еще кто-то родственник говорит, да ну ты шо, о чем ты шепчешь? Какие таланты? Работай, ходи, делай эту свою работу потиху, и все. Так проживешь, умрешь. И дед так жил, и прадед так жил, и все так жили, а ты тут... И когда вот так вот этот человек считает, что ну да, есть только черное и белое, а серого или там розового такого не бывает. Вы шо, это выдумки. Если кто-то такой реалист, то подумайте о том, где край Вселенной. Подумайте, где он находится. Найдите край Вселенной. Если вы найдете, значит, вы можете быть реалистом. Если вы не сможете найти край Вселенной, типа вот как стенку, то тогда вы не должны быть реалистом, потому что это вредит, мне кажется. Вот так вот. Чай пью, потому что нема ничего больше, кофе нема, ничего куплять даже не хочу. Ну, надо еду покупать, бо уже ни хрена нету, все уже. Не, ну, в смысле, есть рыба, филе сома. Что-то я не сильно на нее уже налегаю. Каши есть всякие разные, масло есть, масло. Тут идешь в магазин, не придумаешь, что его куплять. Вылазит, простите. Потому что такие цены, просто офигеваешь, думаешь, что его куплять тут. Ходишь, вот вот так ныпаешь по магазину. Рыскаешь, смотришь. Думаешь, ничего нету по моим деньгам. Потому что если так разогнаться, все купить, то можно 1000 гривен так потратить, и даже ничего не будет особо в сумке. Так будет, слегка. Поэтому так. Ну ладно. Буду вам загружать, вас загружать. И вас загружать, и вам загружать. И, короче, как-то, короче, что-то делать. Ладно, все.